Так, номер 4.3. Тема ромб. Накреслить ромб АВЦД, у якого кут А хострый. Ну, обычно мы для удобства начинаем с диагонали, потому что мы знаем, что диагонали взаимно перпендикулярны. Потом их соединяем. У нас получается ромб. Так как у нас вот здесь получается острый угол, то это будет угол А, В, С, Д. Номер 4-5. Сторона ромба до ривня 4 дециметра. Знайдите его периметр. <coughs> так как стороны ромба равны, то у нас получается одна сторона 4 дециметра. Периметр неизвестен. Периметр ромба это 4а все стороны ревни. У ромба. И тоди периметр равен 4 помножить на 4. 16 дециметров. Вид 16 дециметров. Номер 4.7. Топый код ромба до линии 130. Градусів. Який кут утворює діагональ, проведена із цього кута зі стороною ромба? Так, малюємо ромб. Так, А Б С Д. А, Б С, Д, ромб. Значить, тупий кут, кут А 130. Тупий кудрів 130, тут я вам покажу. 130. Який кут утворює діагональ, проведена із цього кута, тобто АЦ зі стороною ромба? Тобто, наприклад, ось, ось цей кут ВАЦ. Так, значит, найти код BAC. Диагонали ромба являются бисектрисами углов, поэтому 130 мы делим пополам. Так, диагонали ромба являются бисектрисами и его кутив, тогда кут ВАС доревнюю 130 поделить на впил. И это будет 65 градусов. Відповідь – 65 градусів. Номер 4.11. О – точка перетину діагонали ромба АВЦД. Кут В – 118 градусів. Знайдіть кути трикутника ВОЦН. Код Б повинен бути 118, поэтому здесь напишу A, B, C, так, A, B, C, А Б, С Д. Так, А, Б, С, Д, Ромб. Код Б 118. Так, знайдіть кути трикутника БОЦ. Ага. трикотник АБЦ. Трикотник АБЦ у нас тут. Значит, надо найти кут БОЦ, кут ОБЦ, кут ОЦБ. Розвязание. Так, Ну, так як у нас діагоналі ромба являються бісектрисами його кутів, то кут Б, о, ні, ОБЦ. Вот. ОВЦ бери мне 118 поделить на 2. Так. А это у нас будет 5, 18, 29, 18, 59 градусов. Так. А тут будет у нас 59 градусов. Так. А угол С плюс угол Б Равно 180 як прилежні кути до сторони. Як прилежні? Прилеглі, вибачаюсь, прилеглі, прилеглі кути до однієї сторони.

то же самое получается, что чтобы найти угол ОЦБ, ОЦБ, нам нужно 62 поделить на пополам, потому что АС тоже бисектриса, и она делит угол С пополам. Это будет 31 градус. Значит, здесь у нас с вами 31. Так, и нам осталось найти вот этот уголочек BOC. А он будет 90, потому что углы, ой, диагонали ромба взаимно перпендикулярны. Так, кут, кут BOC равен 90 градусов диагонали ромба взаимно-перпендикулярный, взаимно-перпендикулярный. Вот так. так. Номер четыре тринадцать. Сумма довжин двух сторин ромба до ремня 16 сантиметров. Найдите параметр ромба. Так, ну, рисунок здесь не обязательно нарисовать, но я нарисую нам, чтобы было наглядно. Значит, ромб, у него все стороны равны. Так, Сумма довжин двух сторон ромба. То есть, например, АВ плюс ВС равно 16 сантиметров. А нам нужно найти периметр ромба. Так? Ну, периметр ромба – это АВ плюс ВС плюс СД плюс АД. Стороны между собой равны, да?